Растения против зомби. Без иронии, эту игру можно назвать классикой. Она многим подарила кучу эмоций, и на секундочку, спустя 16 лет игра до сих пор популярна. Что насчет меня, то я, конечно же, игру перепроходил много раз, и лишь недавно начал играть в другие части серии, и поиграл в почти все версии третьей. И да, кстати, новая версия с гибридами неплоха, но сегодня не об этом речь. В 2020 году, когда игра снова начала хайповать, у меня была хорошая идея. Ремастер ПВЗ, улучшенная графика, контент из консольной версии, может быть официальный хардмод. Годы шли, а намеков на такое и не было. Лишь в этом 2025 году наконец-то вначале слили, а потом уже и анонсировали ремастер. А именно PvZ Replanted. И это обзор на данную чухню. С чего бы мне начать? Пожалуй, с геймплея. Тут особых изменений нет. Вы все так же садите растения, чтобы защитить свои мозги от зомбей. Но поскольку у фанатов Пидстара их нет, то, могут тогда свой дом защищать, я хз. Из полноценно новых геймплейных фишечек появилась кнопка ускорения. В таком плане это по сути все. Максимум новые ачивки до концепта в Армнахе, качество которых прогнали через ИИ, помещали те, кто ранее никто не видел. По итогу большинство из них фейковые или всеми известные, или вообще не связаны с ремастером, а не с оригинальной игрой. Да. Хорошо, в конце списка ачивок можно зайти на новый китайский уровень, который просто является облегченной крышей, проходящейся одними короткострелами. Ладно, шутки в сторону. Сюда добавили 3 полноценных глобальные фичи. Бонусные уровни. Помните мини-игры из Limbo? Так вот, их вернули. Без ледяного уровня, конечно же. В чем вообще смысл тогда? Можно было просто добавить их в страничку с мини-играми. Под бонусными уровнями можно было бы сделать там, не знаю, ночную крышу или еще какую-нибудь залупу. Камон, он был в тестовой сборке. Причем они вообще очень тупо импортировали эти мини-игры. В ранних версиях игры на некоторых были эксклюзивные ассеты. Например, для художественного испытания Стены Ореха был такой спрайт в виде глаз. И за них нельзя было ставить растения. В Replanted, конечно же, такого нету. Говоря еще про мини-игры, здесь новых не добавили. И не вернули даже те, которые были в других версиях. 20 баксов! Я мистер Крабс. Я люблю деньги. Вот чем игра реально хвастается, так это режимом «Покойся с миром» и «Облачный день». Первый является неким хардкором из Майнкрафта, Террарии и вставьте другую игру, где можно бесконечно возрождаться, но есть сложность, добавляющая одну жизнь. Вы все правильно поняли. Добавляется охуительный день, что и одна жизнь. Игра Конечно, это прикольно, только в оригинальном PvZ также можно делать. Возьми да удали сохранение. Там даже получше будет. Ничего там не разряжать. Никаких звуков гитары, никаких багов. Хорошо. Облачный день. Это типа хардмод. Добавились новые уровни, в начале которых вам дают расфармиться солнцами. Но потом начинается дождь, и подсолнухи засыпают, а ценник растений понижается. Тут уже прям постарались, и появляется какой-никакой, но челлендж. Правда, он становится очень легким из-за бесплатных споров грибов. Претензия в том, что уровней всего 12, и это капец как мало. В основной кампании их 50, 10 на каждую локацию. Здесь же 4 на день, бассейн и крышу. Можно же было сделать 25 усложненных уровней, в 2 раза меньше, чем в основной кампании. Так, что еще там было? Пазлы выживания. Добавили ли они новые бесконечные режимы для других локаций? Конечно нет. Кому это надо? Оставили только для бассейна, который из-за бага называется днем. Пазлы тоже вообще никак не изменили. Я недавно видел видос одного человека, где он делает мод на ПВЗ. Он там улучшил бесконечный режим с зомбями, где добавили их выбор. Это такая гениальная штука, без иронии. Растения на лужайке разные, и ты выбираешь зомби. Почему этого нет, не знаю, например, в официальном ремастере за 20 баксов? Можно подумать, что я про весь контент говорю в негативном ключе. И это, конечно, правда, но на самом деле все не так уж и плохо. Тут уже проблемы в багах, и чтобы открыть весь контент, вам нужно пройти кампанию полностью. Перейдем теперь к графике. И тут не все так однозначно. Было куча споров о том, использовалась ли нейросеть для улучшения графики. Честно, во время игры я этого не заметил, и картинка была красивой. Из действительных минусов могу выделить тени, а именно их отсутствие. Раньше выглядело все красиво. Из-за тени можно было понять, что растение-то стоит на клетке. Сейчас они вообще не вписываются, и как будто наложили их через Photoshop. Но ладно, особо в глаза это не бросается. Вот что точно бросается, это мыльные текстуры. В
Говоря же про новые текстуры по типу главного меню или всякие задники, то они, конечно, красивые, не спорю. Здесь постарались. Да, кстати, сюда еще вернули кооп, но я в него не играл, так что мы его пропустим. Но, насколько я знаю, там было дохуя багов. Игра очень наплевательски относится так и к фанатам, так и к истокам франшизы. Помните чит-коды? Их тут нет. Дерево говорит про них, но в скобочках пишет, что типа, эй, чувак, даже не пробуй писать этот код. Просто зайди в настройки и все включи. Помните Зомбатар? Его тут тоже нет. Вместо него добавили пару скинов для зомби. Вот помните DS-версию ПВЗ? Вот вам пиксельный зомби. Так, ретро. А вот помните Half-Life? Да, тут есть зомби с хэдкрабом. И это замена конуса голового. Получается, когда у него падает рука, то у него остается полжизни. Say that again? Но пик мразотства — это титры. Вместо полноценного концерта они решили записать геймплей с Xbox версии и поместили это в какой-то телевизор. В оригинальном ПВЗ такой концерт Подсолнуха работал, потому что он был на полном экране. Ты видел красивые эффекты на весь экран. Тут же тебе надо смотреть маленькое окошко с низким разрешением. После этих титров, кстати, есть еще одни, где одиноко стоит Подсолнух. Это титры Реплантеда, правда я вообще не понимаю, что там делают юристы EA. И да, я знаю, что в конце почтили память одному из разработчиков, который не дожил до релиза. Будем считать это как за плюс. Но вот что точно не будем считать за плюс, так это то, что никого из оригинальных разрабов не позвали. И ладно бы, если бы они отказались от участия, но многие из них неоднократно говорили, что хотели бы собрать всю банду снова и сделать что-то новое. Камон, сам Рич Вернер подал заявку на работу над играми по ПВЗ, на что получил отказ. Трижды! Давайте расскажу про мой опыт игры. Здесь я начал играть, проходил уровни, протестил взрыв вишня, который выглядит очень тупо. Потом прошел финальный уровень дня очень быстро, потому что грохострел стреляет вроде как быстрее. Потом началась ночь, и первый уровень прошел без грибов, ачивку, кстати, не дали, они привязаны к стиму. Потом я прошел китайский уровень, потом была колотушка, который превратился в какой-то кликер. А еще у меня был баг, и на одной клетке было 2 могилы. Вообще есть баг, который спавнит зомби в вашем доме. Очень прикольно играть в рейд-мод, где одна смерть и ты заново проходишь. Потом я посмотрел архив, потом я получил гриб судьбы, и я решил посмотреть на его взрыв, и выглядит он очень круто. Вообще мой любимый взрыв ставлю на первое место по ущербности. Потом был бассейн, футажи почему-то мыльные, извините. Потом была игра, мини-игра с мелкими зомби, ставьте лайк, если вы любите маму. Потом был уёбский туман, который я, блядь, ненавижу, и море грибы были с закрытыми глазами. Потом была крыша, и было в него кайфово играть, и потом я сражался против зомбосса, но я не записал, потому что я забыл, и во время титров я себе сказал: ну ладно, сейчас посмотрю титры и перепройду на запись. Но по итогу, блядь, все уровни сбросились из-за Adventure Plus. В чем тогда смысл выбора уровней? Ладно, шутки это круто. Но чё по игре-то? Игру делали всего 6 месяцев, и видно, как разрабы спешили. Сам по себе ремастер-то неплохой, я не могу представить теперь PvZ в 4:3 с мыльной графикой. Но 20 баксов с нынешними реалиями. Но если у вас прям есть лишние деньги, то, ну да, можете купить игру, но лучше подписывайтесь на мой Boosty, еще на мой телеграм-канал и задонайте мне через Donation Alerts. Вот так вот. Привет, я Макпик. Я хочу поинтересоваться, почему ты говоришь гадости про меня в сети интернет? Я не жирный и не тупой. Я буду мстить. Нет, Макпик, нет. Мне кажется... Макпик, нет. Мне кажется, это какая-то дезинформация. Я про тебя никогда гадости не писал и не говорю, что тут жив. Перепроверил информацию. Ты действительно не называл меня жирным. Ну вот видишь. Дружище. Отправляя в качестве извинения весь бюджет новой игры ООН, она отменена меньше, чем 3. Я бы сейчас поиграл в тот охуенный мод, но, к сожалению, во время игры у меня выскакивают черные экраны. Один раз вообще синий экран смерти нахуй. Видимо, шпионы из Electronic Arts взломали код мода, чтобы все играли только в Replanted. Таков путь, что сказать. Сейчас я буду немного говорить свое мнение без сценария, типа мысли вслух, мысли из сумки. Я очень часто слышал, как люди говорили о том, что типа вот Electronic Arts выкупила PopCap и все стало хреново, но я с этим не согласен, и я придерживаюсь одного и того же мнения уже много лет. PvZ 2, шутеры, еще что-нибудь, это все неплохие игры, особенно PvZ 2.
Я очень много слышу, как PvZ2 засирают, говорят, что типа, вот, все фигня, там донат везде. Но, типа, если не смотреть на донат и закрыть глаза на другие плохие функции по типу прокачки растений или гачи в виде пиньят, то в целом-то игра неплохая, и в ней много оригинальных механик. Вагонетки, новые надгробия, всякие цели на уровнях, ну или типа модификаторы. Да камон, самое лучшее, что есть в PvZ2, это ульта у растений и ускорение. Говоря про шутер, то, ну, мне кажется, всем понравились шутеры. Даже мне. Хоть я и поиграл совсем немножко в Garland Warfare 2, но мне она дико понравилась. Уж не знаю, что насчет БФ, но вроде как там тоже все не так уж и плохо. У PvZ Heroes хоть и был потенциал, и его проебали, но все-таки фан-база там до сих пор есть, и вроде как небольшие обновления там тоже выходят. Да, забыл сказать, из этой игры появился подсолнух с сиськами. Ну, короче, это была ошибка. Я реально убил PvZ. Переломный момент как раз настал, когда и провалился БФН. Его очень быстро перестали поддерживать. Потом еще появилась PvZ3, она вообще в производственном аду. Ну и, конечно же, сейчас PvZ Replanted. Что насчет PvZ3, то самая первая бета или альфа-версия, или еще какая-то, я вообще не ебу. В целом, она была неплохая. Да, она была в вертикальном разрешении. Да, возможно, графика кому-то не сильно понравилась, но лично мне графика понравилась. И, типа, все, что можно было изменить, так это просто поменять вертикальную ориентацию на горизонтальную, и в целом-то игра была бы идеальной. Камон, в самом начале даже доната такого не было, там всякие браул-пассы такие, все это можно было купить за алмазы спокойно, они накапливались быстро. Потом, конечно, все немножко подпортили, там какую-то механику добавили с элементами, и это прям очень сильно убил баланс, и игра начала очень сильно зависеть от прокачки, но если не считать эту провальную обнову, из-за которой, можно сказать, и закрылся старый PvZ3, все было в целом-то неплохо. Типа, сейчас выпустили новую бета-версию, где добавили гибриды. И она тоже неплохая, там много чего изменили спустя, ну, кучу времени, когда у PvZ3 была одна и та же концепция, так сказать. Все было минималистично и вообще все фигня, короче. Конечно, можете сказать то, что фу, все спиздили с фьюжена и гибрид мода, но, как я считаю, лучше пускай спиздят с фанатского проекта, чем с другой мобильной игры. Делая не игру, а скорее пародию на самих себя. Что касается PvZ Replanted, то, ну, в целом-то все не так уж и плохо. Много багов было пофикшено. Не на релизе, конечно, но хотя бы пофиксили в конце-то концов. Да, 20 баксов это много. Контента можно было бы побольше добавить. Но в целом мне было приятно все-таки снова поиграть в ту самую PvZ. Если вам действительно нужен какой-нибудь Definitive Experience, то опять же лучше поиграть в тот мод, про который я уже много раз сказал. Ну или еще в какие-нибудь другие моды, там DLC мод, или вообще можете через эмулятор поиграть в Xbox версию. Однако, все-таки есть небольшой плюс, так сказать. Все-таки я не поступает как Sega. Вот они выпустили Replanted, но старую классическую PvZ не удалили, так что это определенно плюс. И в отличие от Rovi, я у PvZ вижу хоть и не очень-то успешное будущее. Я уверен, что они не смогут вернуть то самое величие PvZ, но я прям чувствую, как будущее у PvZ явно есть, и оно хорошее.